Ну, нужно просылаться интенсивнее. А, кстати, что у тебя по пониманию написано здесь? Ну, эти вот две я не просмотрел, эти вот. Ну, что у тебя, допустим, по началу понимания? Ну что, я вот думаю со этих двух воротах. Мы же забрали, что это и тот, так? Ну да, но и да, и не да, и совсем не да. Почему? потому что они, скандинавы, называли воронов Хукин и Мунин. И можно, допустим, одного понимать как мысли Бога, а другого как промысла. Если вдалбливаться в глубины тех концепций, которые там путались и перемешивались до того, как сформировались современные версии скандинавской мифологии. Ну, так же самое, как, допустим, Сварталхейм или тот же самый Нифельхейм, то ли Нибельхейм, то ли Сварга четверть мудрости, уже не разобрать, что было взято изначально за основу, однако понятно, что слова, образы, понятия и сопутствующие им идеи перемешаны чуть ли не в произвольном порядке. Вот где-то так и тут. чи можно говорить да? про то, что, например, на этом изображении с польской, не то шах, не, не польская... Украинско-польский стол вообще-то. тоже. А работа, Ш... и... шкаф, который не совсем шкаф, это там другое. А, со стульчиком. Да? Там целый набор. Eso и это, <годно> это вот на спинке стула. <годно> вот арка и спина стула. Mm -hmm. Спина стула. А вдоль самого стула ещё изображение Нави, Яви и матери Славы внизу. Так можно ста, ствердж... ну, настчерувати до до 2000, це, можливо, і не Чорнобоги білобог, як ми говорили тоді. А на ем, так героятніше всього все. Почому? Тому що скандинавська міфологія з Хугіном і Муніном, вона Э, очень поздняя и в более древних версиях всегда отделялось что э, вот если рядом со Всевышним то это можно считать что это истанбух и числа если где-то ниже то тогда уже э, стилистически не считается вот здесь на французском изображении здесь возникает вопрос э, Однако также понятно, что он их как бы держит за руки, как бы не пускает. Поэтому вроде как чернобог и белобог. С другой стороны, видишь, у каждого из них по зверюшке в руке. Поэтому есть и такой, может быть, вариант, что он их не удерживает, а как бы поддерживает, держа за руки. А зверюшки, соответственно? Соответственно, белобог и чернобог. То есть... Создатели этого кельтского изображения не оставили инструкцию. Что касается того, которое на соборе, то птицы, которые сверху, уж очень напоминают Истанбога и Число Бога по своей символике, потому что вот они сверху как бы смотрят на мир. И в таком контексте, в Всевышнем центре, сверху Истанбог и бог снизу Белобог и Чернобог. В таком контексте оно соотносится. Вот эти два элемента, они не соответствуют Истанбогу и Числобогу, они соответствуют Белобогу и Чернобогу. По-другому даже можно сказать, что скорее вот эти два крыла можно символически соотнести с Истанбогом и Числобогом. Исходя из некоторых древних гимнов, есть также такое понимание, как то, что Истанбог и Числобог являются крыльями Всевышнего. Правда, есть и гимны, в которых символически Белобог и Чернобог называются также крыльями Всевышнего. Но это отдельная уже история. Ну так, але, ну, не знаю, может, вы я ересь какую-то скажу, но э, ну, природа, ну я не знаю, как это происходит. Ніби э, Арії до Тота относится так, как Белобог до Чорнобога. Но ну, я маю на увазі, ну, вот если вогняное начало и водяное начало, так, то і белобог, і теж мають схожу, Нет, и белобог, и черный тоже имеют такую схожую Нет, Нет, Огонь невозможен без воды, а вода невозможна без огня. Так эти чернобоги и белобоги? Не совсем так. Огонь никогда не противоречит воде. Это только очень примитивное здесь проявление такое огня можно затушить с водой. А на самом деле, а вот солнце, сколько туда воды налей, ничего не затушишь. Более того, из воды можно выделить водород и использовать его тоже в качестве огненной природы. Поэтому здесь скорее как взаимоперетекание без четкого противопоставления вообще. Это прав и мудрость. Ну да. И дальше я а там, уверен... белобокий Ну что, разрушение и создание. Да, они как взаимодополняют, однако они все равно и перетекают. Стр... Не как они, как они перетекают. Что вот что ты шо. Белобог всегда думает, как прибить Чернобога, Чернобог как прибить Белобога. Правда, Чернобог прибить Белобога мечтает именно методом разрушения всего, чего он там нас создавал. А Белобог думает, а вот давай упорядочим нафиг. Ну для Чернобога это равно смерти, поэтому. Как бы ситуация такая. Ладно. Эту концепцию можем и дальше когда-то еще разбираться. Однако, вот конкретно по обложке к старшей эти. А, ну, а цей сюжет я не знаю, там где вкручивание чего, то в гору. Ну, да, сюжет интересный. Но мне даже не важны их сюжеты, мне Важно. важна символика, которая здесь есть. Во-первых, ты видишь, что несмотря на всю низкокачественность данного изображения, не в плане современного электронного варианта, а в плане изначального. То есть и лица прорисованы негармонично, тут даже Караслава не надо, чтобы в чертах лица заподозрить какие-то элементы дворового алкоголика. Ну что ж, вот так изображали средневековые товарищи. И надеюсь, боги их за это простят. Однако три зубцы видишь? Вид. Где? Подтересно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, борода, не знаю, как борода, ну, наверное, тоже. Ну, вот, раз, два, три. Ну, хотя, тут уже там на девять, наверное, раз. Два, три, ему трезвудится. Вот, Голова и два кола. А? Ну, да. Ну, вот, да, шляпа сама, рога. Нет, чего врага не трезуется. Ну раз, два, три, чуть-чуть. Ну это центр, это просто изображение коровы. Это уже <с это <с уже <с лишнее, <с я думаю. Так мы во всем можем. Ну, а если оно там есть, то что делать? Нет, нету, считаем, что нет. Ну хорошо. Вот смотри, я за то, чтобы вот если видно, что вот на шляпе искусственная такая шеобразная штуковина то вот это считаем трезубца. Mm -hmm. А если просто один глаз, второй глаз и посредине нос, то это считаем естественной особенностью. На трубе. Есть. Ага. Вымя. Ну, вы в коровы три, вы четыре. Так что это искусственно. Хорошо. Грива. Грива, ну да, раз и вот еще тоже, да, твоя интересовались. Ну, да, здесь. Раз, ну это понятно, раз, два, три, э, двери тоже. Ну да, раз, два, три. Ну, ну вот один и как троица. Mm -hmm. и вообще один с триединой постоянно шапкой вот этой как видим, и самые разные версии, но шапка почти всегда у него единая. Что так просто выступ, что так уже конкретный шеобразный тризуб, что так тоже относительно такое просто стилизированное. Тут как корона, но тоже тр троица. Тут даже крылья и центральный выступ, и так же самое везде троица. Ну, три проявления Одина там. Причем интересно, что верх я... И я еще хочу на другой нюанс обратить твое внимание. Видишь на этих изображениях изображена между Одином и Солнцем некая связь. Ну да, это похоже как э, на ну, мысль, змея э, из пупка. Ну, что там. Вот другое изображение, и так же самое у нас есть. Вот тут тоже. Так она везде там. Да? И вот на здесь везде есть. Просто там другие были изображения, где хотел я этот нюанс подчеркнуть. Хотел подчеркнуть нюанс. Эм. Ладно. В общем, суть еще в том, что такая же ситуация прослеживается и из с изображениями Тора, и из с еще изображениями некоторых, так сказать, скандинавских богов, которые на самом деле являются проявлением Всевышнего. То есть, ну как показано, что он и есть он, вместо некого знака равенства изображают вот эту палку. Ну не палку даже, а такую стебелек лотоса из пупка. Ну вот видишь троицу. А теперь, допустим, берем ту же самую вот эту шапку триединую, сравниваем с изображением из э, уже Европы, культ ретро, э, рахманская традиция Радагаста, изображение правее. Шапка какая-нибудь Такое же триединство, как и здесь. Но это скандинавский гобелен, а это изображение. Ну, священное копье в культе праве и в культе Озина. И видим, здесь еще даже перекресток Сварги изображен. Даже вот здесь копье так построено, как будто... Да. Это, да, да, да. А здесь солнечные знаки по всему щиту. Смотри, сам щит – точка в круге, и плюс еще знаки точки в круге даже И случайами. так, что видно три их. И четвертое это похоже на то, что... Ой... Тих, тих, тих. А, смотри здесь нехорошо изображено. Да, там, а там здесь 13, есть почему постоянно 13? Что значит? Возьмемся сейчас немного за сам вот этот дом. А, да. Вальхал. Ну, то, что композиции везде, где вот у Одина даже птица на голове изображена, и сравниваем с египетским изображением, здесь изображен Всевышний проявление птах, и у него за спиной птица, которая формирует его трон. Здесь два волка и два ворона, здесь по две пары львов, львы внизу, львы вверху, если ты присмотришься. То есть группа Белобог и Чернобог, группа Истанбог и числобох. Вот и здесь так же самое. Белобог и Чернобог, Истанбог и Шапки вот эти длинные, где по обе стороны крылья. Шапка Одина, египетские короны Осириса. Вот это, несмотря на то, что оно стилизировано очень сильно, но вообще это два пера богини Ма, матери-птиц. Я тебе помнишь, рассказывал, что у а Бога... Птица? Да, что у Бога беса на короне. Но у него вся корона из перьев. А у Асириса два пера таких больших, почти как крыла, с двух сторон, как основной короны. Ну и у него еще роги, и на изображении Ходина иногда тоже это есть. Рассматриваем домик, так называемый Вальхал. Видишь, подписано. Ну это значит Вальхал, да. Оно самое. В современных книгах по мифологии вот это представляют как Вальхал. Подписывают. Однако у меня великое сомнение, да, это взято с тех же рукописей. А однако это может быть, допустим, тот же Трудерхейм, э, обитель Тора, или еще какая-то. То есть там уже у каждого Бога как свой небольшой замок. И вот то, что это конкретно Вальхала, у меня большое сомнение. Потому что по самим эдическим вот этим рукописям есть тоже вот картинки, где изображено, что такое Вальхал. И вот это вот эта церквушка такая некая, с трезубцем сверху. Видишь, здесь большой такой качественный трезубец на, пирамидальном, на пирамидальной крыше. Здесь уже Очевидно, дом перестроили и пирамидальную крышу заменили таким полусферическим каким-то элементом. все равно осталось. Ну да, то есть, поэтому я и предполагаю, что это последовательные этапы реконструкции какого-то сооружения. Причем это может быть даже не Вальхала, как мифологический элемент, а храм Одина, то ли храм Вальхалы, может храм Велеса даже. Ну какой-то важный для какой-то из групп а, тех скандинавов, которые а, стали прототипом а, общепринятой германо скандинав какой-то важный храм. Если по стилистике, то вероятнее всего, что солнечный храм Всевышнего. Если по названию Вальхалы, это связано с Богом Вольхом, Волхом, а, есть у него планета, которая называется Вальхалака, подозреваю, что скандинавская Вальхала является сокращением от ведического Вальхалака, планета Волха. Видишь, трезубец уже поместили на вот этот купол. А здесь купол переместили сбоку, и уже не один, а два трезубца изобразили. Ну, а тут и дерево, собственно. Где? Ну, вверху. Да. А, это в обоих случаях, это одна и та же картина. Типа, вот она Вальхала, а там далеко за Вальхала, что-то происходит. Но нам сейчас то, что там дальше происходит, неинтересно. Интересно Интересна сама Вальхала. Видишь, во-первых, тройственная симметричность Вальхалы как постройки. Во-вторых, и троица, вот здесь видишь головы, как головы богов. А здесь над вот этими кругами, которые вверху арок, еще два шарика. Вот отсылает нас к первой картинке. Где три шарика просто по центру. Три круга какие-то. Ну, все это знак троицы. Таким же, по сути дела, является Рейховское знамя мира, которое вот является э, знаком эзотерика у многих. Вот такая или что? Да. Только в круге еще. Сама по себе, если взять же за основу, то как одна вообще постройка. Здесь я привожу в параллель индийский храм, который увенчан также, в принципе, трезубцем повторяющимся. Да. да. Плюс здесь соединен некий элемент, который современные историки могут назвать фаллическим, и элемент пирамидальный. Собственно, что и здесь также соединены схожие конструктивные элементы. Ну, это видим, что это храм. И вот по такому оздоблению э, э, Вальхалы тоже у меня серьезно возникает впечатление, что это не мифологическая обитель богов, а что это реальный храм. Здесь понятно, что в таком небольшом относительно сооружении не может жить там э, десятки тысяч анхерий или сколько там, сотни тысяч павших воинов. Они просто здесь не поместятся. Здание Двухэтажная, в принципе. Ну, то есть первый этаж 100% понятен. Второй как бы уже полупри... на полупристроечных таких правах присутствует. Ну и, возможно, даже на третьей какие-то чердачные небольшие элементы идут. Вот как храм небольшой, оно реально все соответствует. Сказать, что это вальхала, что там тысячи война, ну представь себе такое. Ересь сплошнейшая. Где они там поместятся? Ну, если там нет таких законов материи, нас... Нет, тогда мы уже за другое говорим. Тогда мы уже можем что угодно объяснить, что там нет таких законов, что там другие законы. Однако в скандинавской мифологии, кстати, о других законах ничего не говорится. Там наоборот, все описано очень реалистично, в прямой аналогии с нашим миром. И по их представлениям Вальхала ничем не отличается от земли по своей сути. Там они также дерутся в таких же телах, с таким же оружием. Просто ну, тела может чуть лучше, оружие может чуть лучше. Дерутся не с врагами, а сами с собой во славу Одина. И каждое утро все равно воскресают, а каждый вечер друг друга зарезают насмерть. Другое, вот смотри, ты знаешь, что на храмах религии, как правило, изображают то, что для них было священно. То есть если получается, что на скандинавском храме в трех случаях одинаково изображены трезубцы, ну или трезубообразные знаки, может это руна кси или руна шана, таким путем стилизирована. Явно видно, что это трезубец, а какой символизм мы уже предавали, я не могу сказать. Мы знаем, что христиане крест изображают, индусы одни изображают тризуб, которые шиваиты. Кришнаиты часто изображают знак сансары или чакры, то есть ну, тоже солнечный знак, по сути дела. Есть те, которые изображают... Ну да, это уже современная почти. Однако здесь изображен тризуб, то есть символом скандинавской религии можно считать тризуб, который вот на их храме изображен по их же рукописям. Однако, вот видишь, это хранится сейчас в Московском историческом музее на Красной площади, три солнечная арка с изображением триединого птаха Солнца Бога. Вот он как правий, здесь его фигура максимально симметрична, здесь он как, э, допустим, Даш Бог, и здесь как Там Бог. Почему именно это значит? Hmm. Тоже можно думать, что вот он там как Ра, а вот Ари и Истан Бог. Видишь, орнамент? Что Орнамент? Ну, да. да орнамент по тому, что он симметричный как с одной, так и с другой стороны. Это некий знак, который сейчас можно назвать знаком параллельного переноса. То есть если бы здесь уже был другой, другая личность, то орнаментально как-то бы что-то сделали бы, чтобы показать, что не так. Допустим, не ровно вот так центр орнамента к центру орнамента, а допустим здесь центром, а здесь боком вот этим или еще как-то так. Mm -hmm. да, то есть как-то бы подчеркнули. Здесь они все три в одинаковых кружках, что показывает, что это как бы и есть проявление Всевышнего. Если там Бог и число Бог, Белобог и, и Чернобог, подозреваю, что здесь. Видишь, две птицы смотрят на мировое древо, которое по центру. Видишь? Ну, вижу, да. И там еще сверху еще одна такая же рамка находилась. Ну, отчасти это можно сравнить вот со скандинавской Эддой. Здесь как раз получается, что изображение вот этих птиц присутствует в таких же кружках, как и изображение Одина. Однако на обложке Эдди в этих кружках не только изображение птиц, но и изображение солнца. Видишь? И здесь тогда можно понимать, что это кружок принадлежит... Солнце Одину Всевышнему, а птица это его типа обслуживающий персонал. Также здесь, как можно сказать, что Солнце это летит на этих птицах, что также взято из древних космогонических концепций. Но идем на изображение, как раз второй вариант изображения Вальхалы. Здесь Один, у которого на голове трезубец на шапке. Здесь некая непонятная фигура с поднятыми вверх руками к путем над которой в чем-то, что можно считать солнечным диском, находится всеобразный тоже знак. И по бокам два солнца. Подозреваю, что это также имеет одно и то же значение в обоих случаях. Ну вот, почитаемая в Скандинавии корова Аудумла, вот она же как корова. Хадхор, богиня, мать мироздания в египетской культуре. И тут она выкормила, родила мир, и тут так же самое. Здесь еще Аллатара рядом изображен. Или храм стилизированный под него. Ну а вот непосредственно сюжет, когда думала здесь вылизывает и выкармливает первого великана, а здесь выкармливает и как бы поддерживает космическую структуру мироздания, но это скандинавские, это египетские варианты. А кто внизу? То есть Всевышний. Как его зовут? Эра. А на данном изображении? Световид. Ну и да и не да, да, потому что Анна. Ангела... Аналогичная иконография схожа с иконографией Световитха, если брать славянский аналог. Однако тут он именуется Хеймдаль. По скандинавской мифологии рог является как бы в большинстве атрибутом как бы Хеймдаля, однако часто с рогом изобилия изображается и фраер. Ну вот здесь приведены аналогичные славянские изображения. Также приведено еще одно изображение правильное. И еще целый ряд изображений Прадия. Ну, там они сзади еще. Видишь, что на этих изображениях общее? Корона. Корона с первично триединной символикой, однако э, перерисовывая некоторые допускали, как видимые отклонения. Крылья на ушах. Да. Корона вещь тоже состоит из перьев. Ну или таких элементов, стилизированных под перья Матери Славы. Щит в виде дубового листа. И что на нем? Ну, наверное, яйца. Или, ну, или миры, или другие шарообразные Вообще это символ того, что Правий является правителем четырех сварха и девяти планет. Ну как бы само по себе, что он уже правитель четырех уже как бы включает и девять планет. Однако мы же все-таки живем в этой солнечной системе, поэтому есть и уточнение. Позднее также уже стали изображать не на щите, а на одежде на него. Ну да, это похоже как этот олень еще, который врага... Суя. Шенысуя. Mm? Суя, на котором написано. Mm -hmm. Цон Суя. Врагах зародыша других богов. Ну здесь да. Или как, допустим, ты увидел князя тьмы, он изобразил себя там, что он правитель пятой планеты. На у себя написал. Ну, здесь ну, на иконе. Что? Ну, чего, ну, вот. Здесь вот на иконографии указывается, что все вышли. Ну также э, крылья от головы, или крылья от короны, или от ушей даже. И тут так же самое все. А крылатая шапка, она еще и характерна греческой иконографии. И крылатый, допустим, сандали. диск с переплетенными змеями. Также а вот, характерно. А вот тут и шапка, и сандаликс. Да. И здесь еще видишь перекресток алтара, который позднее стал, ну вообще стал или не стал, потому что изначально этот знак был известный и он был на многих древних предметах задолго до Великобритании. Однако когда там, как объясняется, что флаг Великобритании возник из того, что соединялись флаги Англии, Шотландии, Уэльса и так далее. Такое объясняется. Ну, однако я подозреваю, что они это все-таки делали, чтобы э, сделать нечто похожее. Причем не знаю, понимали ли они, что это сварга, или просто думали, что это древний мистичный.